очень долго думали и сомневались мы на этом проекте, что же делать с чашей ванны. Мы решали, оставить ее белую или черную. Белая, конечно, глазу более приятна, за ней легче ухаживать, ну и по цене она и стандартной ценовой категории, а черные позиции, конечно, в 3 раза дороже. Решили все-таки оставить белый, мы помним, что здесь мы экономили. Но чтобы соединить всю концепцию, мы в столешницу добавили небольшое вкрапление белых жилок, подобрали такой камень, который соединяет эту всю историю. А унитаз мы не смогли позволить себе оставить его белым, конечно, взяли черные. Это российская позиция, которая по цене уже достаточно лояльна по отношению европейских позиций, но он выкрашен только сверху в цвет, а не в массе, в отличие от европейцев, поэтому более приятная цена. Ну а в целом очень визуально комфортная, приятная такая кулуарная ванная комната у нас получилась.